Представь чертным спичкой тот вечер в пещере. Используй, чтоб холод почувствовать щели в полу, чтоб почувствовать холод посуду. А что ты пустыни, пустыня повсюду? Представь чертным спичкой ту полночь в пещере. Огонь, очертания животных, вещей. И складком смешать, дав лицо с младенцем, Марию Иосифа, сверток с младенцем. Представь трех царей, караванов движения, к пещере, верней, трех лучей приближения к звезде. Скрип поклажи, бренчание ботал, младенец покамест не заработал. На колокол с эхом сгустившейся сине. Представь, что Господь в человеческом сыне впервые себя узнает на огромном в потьмах расстоянии. Бездомный, бездомном.